Всем привет! Сегодня я хочу вам показать одну интересную штуковину, которую я увидел на американском ютубе. Для этого нам понадобится фарш из говядины. Посолю его. Мы лепим шарик из фарша и сверху втыкаем бутылку. Сверху вот таким вот образом мы ее облепливаем. Берем бекон и обворачиваем этот шарик. После этого мы ее вытаскиваем аккуратно. Если мясо все поднялось, мы приминаем внутри. Жареные грибы, жареные томаты и, собственно, бекон вы сам можете туда же добавить. Также мы будем использовать сыр. Добавим туда грибов. Следом томаты. Выдавим туда чеснока. И положим сыр сверху. Сыр вы можете использовать абсолютно любой. Я использую российский. Еще какой-то жесткий сыр, который я нашел в холодильнике. Сделаем еще один. Теперь также вытаскиваем бутылку. Бутылка нам больше не понадобится. Там мы добавим зеленый лук. Сам бекон. Также добавим грибов и чеснок. Сверху добавим томатов и выложим сыр. Сыр можете выкладывать абсолютно любой. Здесь я установил решетку на возвышенности. Там у меня угли находятся разжженные. И накрываем все это дело крышкой. Так, прошло 35 минут. Я думаю, наше блюдо готово. Просто не могу налюбоваться. Так аппетитно. Пойдемте уже быстрее пробовать. Быстрее. Так, мы его разрезали, посмотрели. У нас бока все приготовились, а вот дно у нас оказалось сырым. И мы пошли еще поджарили дно на гриле минут 10. Сейчас у нас блюдо полностью готово. Давайте его заценим. Сыр лучше добавляйте в конце. Определенно, потому что мы его добавили в начале. Он хорошо, красиво расплавился. А потом он взялся жесткой корочкой. А так зачетно. Очень вкусно получилось, сытно. Все вкусно, все сочетаемо. Определенно, да, очень крутое блюдо. Лайк, одобрение. Шикарно получилось. Ставьте лайки. Подписывайтесь на наш канал, а мы продолжим нашу трапезу. Всем пока. Пока.